Садко. Русская народная былина. Во славном Новиграде, как был Садко купец, богатый А прежде у Садка имущества не было. Одни были гусельки еропчатые. По перам ходил, играл Садко. Садка день не зовут на почестен пир. Другой не зовут на почестен пир, и третий не зовут на почестен пир. Потом Садко соскучился. Как пошел Садко к Ильмень-озеру, садился на бел горюч камень и начал играть в гусельки еропчатые. Как тут-то в озере вода всколыбалась, показался царь морской. Вышел с Ильмени со озера, сам говорит таковы слова: «Ай же ты, Садко Новгородский, не знаю, чем будет тебя пожаловать, за твои заутехи за великие, за твою-то игру нежную. А ступай-ка ты в Новгород и ударь о велик заклад, да поспорь, что в Ильмень-озере есть рыба золоты перья». Пошел Садко от Ильмень-озера. Как приходил Садко во свой Новгород, позвали Садко на почестен пир. Как тут Садко Новгородской стал играть в гусельки еропчатые. Как тут стали Садко попаивать, стали Садку поднашивать. Тут Садко да и ударь о велик заклад. Ай же вы, купцы новгородские, как знаю, чудо чудное в Ильмень-озере. А есть рыба золоты перья в Ильмень-озере. Ударим-ка о велик заклад. Заложу я свою буйную голову, а вы залагайте лавки товару красного. Три купца откликнулись, заложили по три лавки товару красного. Как тут-то связали невод шелковый и поехали ловить в Ильмень-озеро. Закинули Тоньку в Ильмень-озеро, добыли рыбку золотые перья. Тут купцы новгородские отдали по три лавки товару красного. Стал Садко поторговывать, стал получать барыши великие. На свою бесчетную золоту казну построил Садко 30 кораблей. 30 кораблей, 30 черленых. На те корабли начерленые свали товары новгородские. Поехал Садко по Волхову реке, со Волхова в Оладожское озеро, а с Оладожска в Неву реку, а с Невы реки в Осине море. На Синем море сходилась погода сильная,
Застоялись черлёны корабли на синем море. А волной-то бьет, паруса рвет, ломает кораблики черлёный. Говорит Садко, купец, богатый гость: «Ай же ты, дружинушка моя хоробрая, видно, царь морской от нас дани требует». Тут дружинушка его хоробрая брала бочку-сороковку красно-золото, спускала бочку в осенне море. А волной-то бьет, паруса рвет, ломает кораблики черленые, а корабли все не идут с места на синем море. Говорит Садко, купец, богатый гость: «Видно, царь морской требует живой головы в осенне море. Чей жребий ко дну пойдет, таковому идти в осенне море». Делали жребия ивовы, всяк свое имя подписывал. Спускали жребия на синее море. Как у всей дружины хоробрые, жребия гоголем на воде плывут, а у Садка купца ключом на дно. Говорит Садко, купец, богатый гость: «Ай же, братцы, дружина хоробрая, видно, царь морской требует самого Садка богатого в осенне море». Тут свалили на воду доску дубовую, да спущали самого Садка на ту доску в осенне море. Потом поезжали корабли по синему морю, полетели, как черные вороны. Остался Садко на синем море. Сатая со страсти совеликий заснул на дощечке на дубовой. Проснулся Садко в осеннем море, в осеннем море на самом дне. Видел Садко в осеннем море, стоит палата белокаменная. Заходи, Садко, в палату белокаменную. Сидит в палате царь морской. Говорит царь таковы слова: «Ой же ты, Садко, купец, богатый гость! Век ты, Садко, по морю езживал, мне царю дани не плачивал. А нонь весь пришел ко мне во подарочках. Поиграй же мне во гусельки яровчатые». Как начал играть Садко в гусельки яровчатые, как начал плясать царь морской в осеннем море, как расплясалось все его морское царство. Играл Садко сутки, играл и другие, да играл еще Садко и третьи. А все пляшет царь морской в осеннем море. Вода всколыбалась, со желтым песком вода смутилась, стала разбивать много кораблей на синем море. Как тронула Садка в сердце самое, Садко струночки в гусельках повыдернул, шпенечки в яровчатых повыломал. Говорит ему царь морской: «Ай же ты, Садко новгородский, что же не играешь в гусельки яровчатые?» «У меня струночки в гусельках выдернулись, а шпенечки в яровчатых повыломились,
А струночек запасных не случилось, а аж пенечков не пригодилось. Говорит царь таковы слова. Не хочешь ли жениться в осеннем море? Ты вставай, Садко, поутру ранешенька. Выбирай себе девицу-красавицу. Вставал Садко, поутру ранешенька, поглядит, идет 300 девушек красных. Он первого 300 девиц пропустил, и друга 300 девиц пропустил, и третье 300 девиц пропустил. Позади шла девица-красавица, красавица-девица Чернавушка. Брал тую Чернаву за себя замуж. Как прошел у них столование, почестен пир. Ложился спать Садко на дне морском. Как проснулся Садко в Анове граде, а реку Чернаву на крутом крежу. Как глядит Садко, ажно бежат его черленые корабли по волхам. Поминает дружина своего Садка. Остался Садко в осеннем море, не бывать Садку с осеннем море. А Садко стоит на крутом крежу, встречает свою дружинушку Саволхова. Тут его дружина сдивовалась. Остался Садко в осеннем море, очутился впереди нас в Анове граде. Начал Садко выгружать со черленых со кораблей именьице бесчетную золоту казну. Как повыгрузил со черленых кораблей, повел дружину в палаты белокаменные. Отыграл Садко с дружиною почестен пир. Не стал больше ездить Садко на синем море. Стал Садко поживать в Анове краде.